Вы просили меня рассказать об Узбекистане, но забудьте все, что вы знали об этой земле до сих пор. Нас не интересуют глянцевые туристические маршруты, шумные базары и парадные фасады древних городов. Сегодня мы сойдем с протоптанных дорог и заглянем во тьму, которую веками бережно скрывают пески Центральной Азии. Мы проведем настоящее историческое расследование и прикоснемся к тайнам, от которых бросает в дрожь. Каким образом средневековый астроном, не имея даже примитивного телескопа, смог обогнать технологии будущего на 500 лет? Чьи пугающие силуэты в скафандрах застыли на наскальных рисунках задолго до того, как человечество вообще изобрело авиацию? И какая неведомая сила заставила сработать проклятие, выбитое на могильном камне великого завоевателя, запустив самую кровопролитную войну в истории человечества ровно в указанный час? Приготовьтесь, это темная сторона Востока, которую вам никогда не покажут в путеводителях. Июнь 1941 года. Самарканд. В то время как Европа уже полыхает в огне, здесь, под раскаленным солнцем Узбекистана, разворачиваются события, которые позже породили один из самых пугающих городских мифов XX века. В мавзолей Гур-Эмир, усыпальницу великого завоевателя Тамерлана, прибывает особая советская экспедиция. О серьезности этого мероприятия на самом высшем государственном уровне говорит один малоизвестный факт. Раскопки координировались Кремлем, а финансирование выделялось напрямую из секретного резервного фонда Совета народных комиссаров СССР. Официальная цель группы под руководством академика Ташмухамеда Карниязова и антрополога Михаила Герасимова была сугубо научной – исследовать останки династии Тимуридов и воссоздать их подлинные облики. Но ученые еще не знали, что их строго материалистичный подход породит легенду, которая переживет саму советскую эпоху. Согласно популярной легенде, местное население встретило новость о раскопках с ужасом. Существует версия, что старейшины буквально умоляли ученых остановиться. По воспоминаниям участников экспедиции, в частности оператора Малика Каюмова, накануне вскрытия в Чайхане к нему подошли трое почтенных старцев. Как утверждал Каюмов, в руках у них была древняя рукопись, где на фарси было начертано грозное предупреждение: «Кто нарушит мой покой в этой жизни или в следующей, тот падет жертвой страданий и погибнет, а мир содрогнется от страшной войны». Историки, впрочем, относятся к этому свидетельству скептически, считая его либо более поздним вымыслом, либо попыткой местных жителей защитить святыню от осквернения обычным для тех мест религиозным предостережением. Так или иначе, советское руководство экспедиции объявило это фольклором, и работы продолжились. В ночь на 20 июня в склепе Гур-Эмира начался демонтаж колоссальной надгробной плиты из темно-зеленого нефрита. И именно в этот момент реальность переплетается с мистикой. Как зафиксировано в дневниках экспедиции, в разгар работ в склепе внезапно гаснет свет. Вышла из строя осветительная аппаратура. С точки зрения логики, обычная техническая неполадка старого генератора. Но в полумраке, при свете ручных фонарей, это выглядело зловеще. Когда плиту, наконец, сдвинули, по воспоминаниям очевидцев, воздух в склепе внезапно наполнился густым, удушающим ароматом. Многие до сих пор считают это дыханием потревоженного духа. Однако у химиков и антропологов есть куда более прозаичное объяснение. Из гробницы вырвались испарения древних бальзамирующих составов на основе камфоры, ладана и ментола, которые веками оставались заперты в каменном мешке. Когда гробницу вскрыли, Михаил Герасимов приступил к судебно-медицинскому и анатомическому анализу скелета. И здесь наука предоставила поразительные вещдоки, подтверждающие подлинность праха. Экспертиза показала, на правом коленном суставе и бедре погребенного отчетливо видны следы тяжелой травмы, из-за которой человек должен был сильно хромать всю жизнь. Это стало стопроцентным историческим подтверждением грозного прозвища завоевателя – Тимур Ланг или Тимур Хромой.
Но еще больше ученых удивило другое. На черепе сохранились остатки волос и бороды, которые имели выраженный рыжевато-каштановый оттенок, что резко выделяло его среди привычного типажа местной знати. Наука доказала, в могиле лежал именно он, тот самый железный хромец, державший в страхе половину мира. Экспедиция завершила работу 21 июня, а уже на рассвете 22 июня фашистская Германия без объявления войны напала на Советский Союз. Именно это роковое совпадение дат навсегда запечатало в массовом сознании миф о проклятии Тамерлана. Разумеется, с исторической точки зрения, план Барбаросса готовился задолго до июня 41-го, и раскопки в Самарканде никак не могли повлиять на геополитику. Но для миллионов людей совпадение оказалось слишком идеальным, чтобы быть случайностью. Мистический ореол вокруг этой истории укрепился еще сильнее, когда в конце 1942 года Сталину доложили о рассказах оператора Каюмова. Сложно сказать, поверило ли высшее руководство в проклятие, или это был прагматичный жест уважения к мусульманскому населению страны ради поднятия боевого духа. Но достоверно известно, что в ноябре 1942 года останки Тамерлана были вновь захоронены в Самаркандском мавзолее с соблюдением всех почестей. Примерно в те же дни советские войска начали масштабное контрнаступление под Сталинградом, навсегда переломив ход мировой истории. Была ли это череда случайных исторических рифм, или в древних предупреждениях скрывалось нечто большее? Это расследование каждый зритель волен завершить для себя сам. Когда я работал над этим сценарием и погружался в архивные дневники той экспедиции, я поймал себя на одной мысли. Возможно, дело вовсе не в мистических заклятиях, но чисто по-человечески. Стоит ли нам вообще тревожить покой тех, кто ушел? Быть может, древние правы, и усыпальницы должны оставаться запечатанными, а души великих правителей не прощают вторжения в свое вечное уединение. Как считаете вы? Напишите свое мнение в комментариях. Мне действительно важно его узнать. Но если Гур-Эмир оставил нам пугающие вопросы в области мистики и веры, то следующая точка нашего расследования бросает вызов самой современной науке. Мы отправляемся к руинам, где человеческий разум совершил то, что до сих пор кажется невозможным. В XV веке на холме Кухак на окраине Самарканда выросло грандиозное трехэтажное здание цилиндрической формы. Это была обсерватория Улугбека, внука великого Тамерлана. С земли строение казалось монументальной крепостью, но подлинные секреты этого места уходили глубоко под землю, где в скальной породе был вырублен гигантский инструмент – радиусный секстант. Сегодня от него уцелела лишь подземная часть, но даже она поражает воображение. Зачем правителю огромной империи тратить колоссальные ресурсы и строить это сооружение посреди Центральной Азии? Только ли ради того, чтобы смотреть на ночное небо? Если мы начнем распутывать этот клубок, то обнаружим поразительную деталь. Самарканд далеко не единственная точка на карте мира, где древние общества с пугающим упорством пытались дотянуться до звезд. За тысячи лет до Улугбека на территории современной Армении был создан комплекс Караунж, также известный как Зорац-Карер, колоссальное мегалитическое сооружение из сотен вертикальных камней, в некоторых из которых проделаны аккуратные сквозные отверстия. По одной из весомых научных версий, эти мегалиты могли использоваться для астрономических наблюдений. На другом конце света, в мезоамериканских джунглях, индейцы майя возводили караколь — каменные башни обсерватории с узкими окнами-прорезями для фиксации дней равноденствия. Зачем людям в разных уголках Земли, разделенным огромными расстояниями и совершенно разными эпохами, было необходимо с такой математической точностью измерять движение небесных тел? Какую глобальную закономерность они пытались постичь? Улугбек подошел к этой загадке с точностью судебно-медицинского эксперта. В 1437 году, за 1,5 века до изобретения телескопа, он совершает то, что современные историки науки называют технологическим прорывом.
Используя лишь колоссальный 40-метровый мраморный секстант и собственный разум, Улугбек вычисляет продолжительность сидерического или звездного года. Его результат составил 365 дней, 6 часов, 10 минут и 8 секунд. А теперь вдумайтесь. Спустя сотни лет, вооружившись сверхмощными компьютерами, законами квантовой физики и космическими телескопами на орбите Земли, современная наука перепроверила эти данные. Сегодняшний официальный результат — 365 дней, 6 часов, 9 минут и 9,6 секунды. Погрешность средневекового ученого, работавшего в полумраке подземного секстанта, составила всего лишь несколько десятков секунд. Как это возможно? Историки утверждают, что секрет крылся в невероятных масштабах самого инструмента. Гигантский радиус дуги позволял минимизировать ошибку при фиксации Солнца и планет. Но даже с учетом этого факта, исследователи до сих пор задаются вопросом, не недооцениваем ли мы сегодня возможности древней науки и уровень средневековой астрономии, который, как оказывается, был намного выше, чем мы привыкли себе представлять. Финал этой научной одиссеи оказался трагичным и мрачным. В 1449 году Улугбек, став жертвой жестокой дворцовой борьбы за власть и жесткого религиозного давления, был предательски убит. Уникальное здание обсерватории было разрушено практически до основания, а точное местонахождение руин стерлось из памяти людей почти на 500 лет, пока в начале 20 века археологи заново не откопали подземную часть Великого Секстанта. Ученые унесли свои главные секреты в могилу, оставив нам лишь сухие цифры звездных каталогов и немой вопрос, высеченный в камне. Какие еще утраченные знания хранят в себе руины древних обсерваторий? Но если в ущелье Сармышсай тайны древних скрыты в хаотичных рисунках на скалах, то на самой границе пустыни Кызылкум они обретают жесткую монументальную форму. Мы отправляемся в древний Хорезм, где посреди безлюдных песков возвышаются колоссальные сооружения с идеальной геометрией. Если обсерватория Улугбека заставляет нас восхищаться силой человеческого разума, то следующая точка нашего расследования заводит в глухой тупик и заставляет задуматься о том, как мало мы порой знаем о мышлении своих предков. Мы отправляемся в пустыню Кызылкум, к склонам Каратауского хребта, где прячется ущелье Сармышсай. Это место — настоящая наскальная летопись человечества, содержащая по разным оценкам от 5 до 10 тысяч петроглифов, создававшихся на протяжении тысячелетий. Большинство из них вполне объяснимы. Сцены охоты, ритуальные танцы, изображения туров, оленей и волков. Но среди этой привычной первобытной живописи есть пласт рисунков, который в свое время превратил Сармышсай в объект многочисленных мистических и уфологических интерпретаций. Вглядываясь в потемневшие от времени скалы, исследователи то и дело натыкаются на непривычные образы. Вместо обычных силуэтов людей здесь выбиты двуногие фигуры с огромными округлыми головами, без каких-либо черт лица, которые современному зрителю могут напомнить скафандры. Более того, на некоторых изображениях эти антропоморфные существа будто соединены между собой линиями, а над ними парят дискообразные объекты с расходящимися лучами. В 80-е и 90-е годы XX века сюда нередко устремлялись энтузиасты, искавшие следы визитов внеземных цивилизаций. Масло в огонь подливали и слухи о том, что сама пустыня Кызылкум регулярно становится свидетелем редких атмосферных явлений, а согласно местным рассказам, чабаны из поколения в поколение передавали предания о тихих огнях, беззвучно опускающихся за дальние барханы. Но если мы отбросим спекуляции на тему палеоконтакта и обратимся к серьезной археологии, детективный сюжет не исчезнет, а просто сменит русло. Как ученые объясняют эти силуэты? Исследователи древнего наскального искусства, петроглифисты,
утверждают, что мы совершаем классическую ошибку, пытаясь судить о культуре первобытного человека через призму современных технологий. То, что нам кажется круглым гермошлемом, на самом деле ритуальные маски шаманов, сделанные из тыкв, кожи или сплетенные из прутьев. Древние художники изображали не гостей с других планет, а своих духов-покровителей, тотемы или жрецов в состоянии сакрального транса. А странные полусферы над головами — это традиционное для первобытного искусства символическое изображение солнца, божественного сияния или ритуальных головных уборов. Однако даже после строгих научных трактатов ущелье Сармышсай особенно выделяется на фоне многих других комплексов наскального искусства Центральной Азии. Почему древние люди на протяжении сотен поколений выбирали именно эти безмолвные черные скалы посреди безводной пустыни для своих важнейших ритуалов? Была ли это просто богатая фантазия первобытных мистиков, пытавшихся изобразить невидимый мир духов? Или древние мастера действительно зафиксировали в камне нечто такое, чему мы до сих пор пытаемся подобрать правильное имя? Пески Кызылкума умеют хранить молчание, оставляя нам лишь право строить догадки. Знаете, анализируя эти наскальные рисунки, понимаешь, как легко увлечься мистикой и потерять связь с реальностью. Но именно в умении находить баланс между тайной и фактами и кроется прелесть настоящего расследования. Если вам нравится такой глубокий, честный подход к истории, поддержите это видео лайком и подпиской. Ваша активность — это единственный способ помогать каналу развиваться. Спасибо каждому, а мы двигаемся дальше. Если в ущелье Сармышсай тайны древних скрыты в хаотичных рисунках на скалах, то на самой границе пустыни они обретают жесткую монументальную форму. Мы отправляемся в древний Хорезм, где посреди безлюдных песков возвышаются колоссальные сооружения с идеальной геометрией. Древний Хорезм часто называют цивилизацией тысячи городов, и это не поэтическое преувеличение. На территории Элик-Калинского района Узбекистана, прямо на стыке выжженной пустыни и древних оазисов, до сих пор возвышаются десятки монументальных глиняных замков. Ая-скала, Топрак-кала, Кызыл-кала. С земли эти руины могут показаться просто оплывшими от времени холмами, но если взглянуть на них с высоты птичьего полета, открывается поразительное зрелище. Строгие геометрические схемы, сложные лабиринты, выступающие бастионы. Некоторые из этих сооружений своей конфигурацией современному зрителю могут отдаленно напомнить европейские крепости-звезды, хотя строились они совершенно в другую эпоху и для других целей. Зачем 2000 лет назад возводить комплексы такого колоссального масштаба посреди малонаселенной сегодня местности? Какая скрытая логика заложена в их архитектуре? Сторонники альтернативной истории нередко видят в геометрии хорезмских крепостей скрытые эзотерические знаки или элементы заброшенной энергетической сети древности. Однако, если мы снимем налет мистики и обратимся к законам фортификации, перед нами развернется захватывающий военно-исторический детектив. Архитектура этих цитаделей была продиктована суровой необходимости выживания. Хорезм веками находился на самом рубеже между оседлым земледельческим миром и бескрайним морем кочевых племен саков и массагетов. Это была зона вечной войны. Каждая стена, каждый изгиб башни имели строго утилитарное назначение. Обратите внимание на устройство входов в крепости, например, в Ая-скале. Это не просто ворота, а сложные, закрученные предвратные лабиринты. Противник, пытавшийся прорваться внутрь, оказывался зажат в узком коридоре, подставляя свой правый, неприкрытый щитом бок под шквал стрел защитников цитадели. Округлые выступы стен, бастионы, строились с таким расчетом, чтобы полностью исключить появление так называемых «мертвых зон». Лучники могли вести перекрестный огонь вдоль всей линии обороны. Сама же глина, из которой возводились эти исполины, была уникальным строительным материалом.
Смешанная со соломой и высушенная на солнце, она приобретала вязкость, способную гасить удары тяжелых стенобитных орудий, которые просто увязали в ней, не разрушая кладку. И все же масштаб этих строений посреди пустынных ландшафтов продолжает вызывать вопросы. Ответ кроется в климатических изменениях. 2000 лет назад эти земли не были столь беспощадными. Здесь протекали многочисленные протоки Амударьи, питавшие цветущие оазисы. Крепости строились цепочкой, образуя единую скоординированную оборонительную линию. Как только на горизонте появлялись кочевники, на башнях зажигались сигнальные костры, и весть об опасности могла за короткое время распространиться по всей оборонительной линии вглубь страны. Глядя на уцелевшие стены Хорезма, мы видим не мистические знаки, а памятник невероятному инженерному гению древних строителей, сумевших превратить обычную глину в неприступный щит цивилизации. Но почему эта великая оборонительная система в итоге пала, и города поглотила пустыня? Наше расследование подходит к своей самой мрачной и финальной точке. Но если крепости Хорезма разрушило время и смена русел рек, то наша последняя остановка — это памятник тому, как человек сам, своими руками, способен стереть с лица земли целую экосистему ради создания идеального оружия. Там, где раньше шумели волны Аральского моря, теперь лежит кладбище кораблей и руины города, которого официально не существовало на картах. Все древние тайны, о которых мы говорили сегодня, будь то проклятие завоевателей или загадки петроглифов, веками спали под палящим солнцем. Но в 20 веке на территории Узбекистана возник объект, чьи секреты пугают куда сильнее средневековых легенд. Чтобы прикоснуться к ним, нам придется отправиться к одной из самых масштабных экологических катастроф планеты – к усыхающему Аральскому морю. Именно здесь, посреди некогда бескрайней водной глади, находился остров Возрождения, место, которое в советские годы превратилось в сверхсекретный полигон, не отмеченный ни на одной гражданской карте мира. История этого места развивалась по законам шпионского детектива. С 30-х годов прошлого века советское руководство искало изолированную, удаленную от границ и крупных городов территорию для проведения испытаний. Остров Возрождения подходил идеально. Естественная водная преграда, сухой пустынный климат и высокие летние температуры, которые, по мнению военных специалистов того времени, заметно снижали риск неконтролируемого распространения патогенов. Так здесь появился закрытый военный городок Кантубек, известный в документах как Аральск-7. В нем кипела жизнь. Строились жилые дома, школы, стадионы, а рядом функционировал уникальный аэродром, способный принимать военно-транспортные самолеты. Но главным элементом комплекса был скрытый в барханах полевой полигон Бархан, где, согласно рассекреченным позже архивным данным, проводились испытания, связанные с возбудителями сибирской язвы, чумы, тулеремии и бруцеллеза. В конце 20 века, с распадом Советского Союза, объект Аральск-7 был спешно эвакуирован. Военные и ученые покинули остров, оставив после себя мертвый город-призрак посреди пустыни. Лабораторное оборудование было частично вывезено, а места проведения тестов, по официальным заявлениям, прошли процедуру дезинфекции и консервации. Однако настоящая детективная интрига и, главная, опасность проявились позже, когда Аральское море начало катастрофически стремительно мелеть. Вода отступала, оголяя дно, и к началу 2000-х годов остров Возрождения окончательно перестал быть островом, соединившись с материком и превратившись в полуостров. Этот географический сдвиг вызвал серьезную обеспокоенность международных экспертов и экологов. Если раньше места захоронения опасных биоматериалов были надежно изолированы километрами воды, то теперь к заброшенным лабораториям открылся прямой сухопутный путь со стороны Каракалпакстана. Возникли вполне резонные вопросы. Насколько надежно были уничтожены следы советских биологических программ? Существует ли риск, что дикие грызуны, случайные посетители или нелегальные сборщики металла и мародеры могут стать разносчиками законсервированных в почве инфекций?
В начале 2000-х годов совместные международные экспедиции провели масштабные работы по дополнительной нейтрализации старых захоронений на бывшем острове, чтобы окончательно снять угрозу. Сегодня Кантубек остается мрачным памятником ушедшей эпохи Холодной войны. Местом, где рукотворные секреты человека переплелись с трагедией угасающей природы, напоминая нам о том, что самые опасные тайны прошлого всегда стремятся выйти наружу. Но остров Возрождения, затерянные крепости Хорезма и проклятие Гур-Эмира — это далеко не все тайны, которые хранит в себе древний Узбекистан. И уж тем более далеко не все загадки нашей планеты. История человечества полна белых пятен, заброшенных лабораторий и артефактов, которые до сих пор не поддаются логическому объяснению. Пески времени неохотно отдают свои секреты, но мы продолжим наше расследование. Какая из сегодняшних историй впечатлила вас больше всего? И главное, о каких неразгаданных тайнах мира вы хотите услышать в следующих роликах? Напишите об этом в комментариях, и я читаю каждый из них. Не забудьте проверить подписку на канал, чтобы не пропустить новые расследования. До встречи в следующих выпусках. Впереди еще много неизведанного.